Ну, у меня второй поход на ночь. А я ужин подготовлю. Ну, С Васей и за твое здоровье покушаем. ну, хорошо. Вася в легкую так ручей перебежал. Блин, сейчас опять буду балансировать там. Ну, ладно. Вася-то сети ставит, он на рыбные перешел. Ну, Но утром, когда ты там зашевелишься, что-нибудь можешь брекнуть. да, я по рации скажу. После 6 или когда можешь ночью желательно не будить, но после 6 уже можно. Нет, в 11 позвоню. Вечера, да? Да. Шутка, А шутка. мы тогда еще не спим. Да. Это у меня середина сна, потом с 11 до часу, а потом что-то резкое движение начинается. Так, ну ладно. Дождь пошел, блин. Ну, весенние дорожки. Да. С водой, конечно, лучше бы было. Ну, можно и так. Ну, ты быстрый товарищ. А что они там, сети кинул, да пошел? Утки были хоть? А пара сидела там в аппендиксе, но они никуда не двигались. Только вышел с лодками, улетели. Ну, вечером и вчера слабо было. Ну, я пошел мучиться, сейчас под дождь попаду. Ну, в лесу он там не сильно. Ну, наверное, пока на ветках не накопилось. Да. По крайней мере, прогноз обещали плюс 5. Уже не 0. Будем надеяться, не на всю ночь у тебя дождь получается. Ну, даже не знаю. Лишь бы камера у меня не уничтожилась под дождем. Утром, если всю дождь будет идти. Ну ладно, я с энтузиазмом. Ты-то там на гусях замучился ночью сидеть. Ты в мороз и в снег. А я, блин, хоть под дождь. Тепло, да, тепло. Так, ну ладно, я пошла. Ну давай. А дождь все сильнее и сильнее. Вот блин. Черт меня дернул в дождь пойти. Капитально дождит. Плитнет, короче, дождит. Ну чё, поехали. Ух ты, блин. Что не хочешь? Давай. Да. И темно так при дожде стало. Такие сумерки темные. 2 дня назад лодкой доезжал. Вот на эту штуку затягивал. Сейчас вода ушла до сюда. Не могу сказать, что полметра упала, но сантиметров 40 точно. Вот блин. Надеюсь, завтра утром не придется тут вытаскивать эту лодку по суху. Нет, вряд ли. Дождик пошел. Хреновенький, но дождик. Ой, хрена себе. Какой рюкзак у меня. В какой-то момент подумал, нафиг в такую погоду охотиться. А потом вспомнил, это наше болото, опять чавкать, компот. И пошел дальше. Правда, пока этот километр прошел, весь насквозь промок. Вот блин, сейчас надо будет подумать, как одеваться. Спальный мешок промокнет насквозь, если его использую. Поэтому его пока под задницу. Все одно мягче сидеть. Так, идем дальше. Летняя шапка вся промокла. Переходим на зимнюю. Надеюсь, она не так шустро будет промокать. Может, перелета вообще не будет. Вот до кучи и посмотрим. Во-первых, по старым поговоркам утки летят, в принципе, через день. Хорошо летят через день. Это, во-первых, посмотрим. А во-вторых, в дождь или в хорошую погоду лучше летят. Так, ну эта шапка все равно промокла. Поэтому пока пускай лежит. Ой, блин. Спина сырая. Эх, пускай даже 5 градусов. Все равно сырым жарко не будет. В таком положении главное радикулит не получить. Так, это обязательно лишу. Это я достаточно открыто сижу. Плащ обязательно. Так, ну и все любовь. Плащ, по крайней мере, внутреннее свое тепло наружу отпускать не будет. Надеюсь. Без перчаток
ночью будет точно холодно. Вроде кисти рук небольшие, небольшой процент от тела, но если они голенькие, холодно прилично. Ремень с патронами сверху один. Много одежек, все без застежек. Что тут застегнем? Спина сырая, но теплее стало. И дождь кончился. Вот блин. Это я что? Час позже бы вышел, дождь бы пропустил. И спина сухая была. Вот блин. Знать бы упасть, соломки постелил бы. Ладно, нам с дядей Валерой уток хватит. Много уток перестали кушать. Если какая-то утка попадет, уже в счет Васи пойдет. Так, ну переходим, в принципе, с охоты на рыбную тему. Как нам рыба попадет, не попадет в такую пасмурную дождливую погоду. Да еще вода падает. Офигенно. Кроме черка, вроде никого не было сегодня. Но черок мелкий. И в темноте практически невидимый. Ладно, дождемся утра, посмотрим. Уже в темноте, когда, в принципе, человеку ничего не видно. Шумом, гамом просвистели утки куда-то дальше по озеру сели. Включил фонарик. От меня какая-то утка взлетела, улетела. Какое-то шевеление есть. Накапает, я весь сыроватый. Чтобы не замерзнуть, спать охота. Залезу все-таки в спальный мешок. Ну, промокнет, что делать. В избушке высохнет. И, пожалуй, сегодня последняя, по крайней мере, ночная охота, это точно. Потом переходим на рыбалку. Вася где-то там пару сеток своих поставил. В том направлении булькает. То ли утка, то ли рыба попала. Завтра будет видно. А сейчас бай-бай. Уток сегодня пасмурную дождливую погоду. На второй день после массового лета заметно меньше. Все они прилетели в абсолютной темноте. Есть два усочка. А эти ребята насторожились, но не улетели. Так, а этот что, ко мне что ли поплыл еще? Давай. Все сегодняшние утки летали с 12 до часу. В темноте полной. Ничего не видно. Без 15:03. Вот сейчас видно стало, рассвело. Но этот неосторожно подплыл. Кормился и подошел. Но сегодняшнего дня начинаются у нас рыбные дни. Перед отъездом надо рыбу набрать. С Валерием Батьковичем запланирован поход. Поэтому сидеть долго. Полетели. Ну, ясно дело, разговор. Так что мы долго сидеть не будем. Сегодня явно много уток нет. Пойдем за рыбой. Без 15 час где-то меня попер гад. Разбудил. Хрусь. Близко. Я сначала думал, тут береза рядом. Березу грызет, что ли. Потом приподнялся прямо под берегом от меня метров от силы 8. Залез на поваленный ствол. Грызет. Прямо под моей засидкой на воде поваленная осинка, где этой ночью бобер грыз ее, хрустел, будь здоров. Тут он оставил след, как по траве. Плыл к берегу или от берега наоборот. Как гранит таким звуком. Пока спал, кряковый манок, советский еще старый,
куда-то посеял уже. Надеюсь, не утром спального мешка. Да, вот это пропажа, мать моя. Современные манки, блин, говно тоже. Больше пугают. Что делать? Чтоб не потерять, засовываю обычно в перчатку. Перчатки выпало, сволочь. Куда? Что делать? Тотально смотреть. Решил закусить еще, кто-то подлетел. Напротив Гоголь. Гоголь за 50 метров сел, поэтому я и разговаривал. А так разговаривать в принципе нельзя. А 50 метров это нырнет, расплюнут. Поэтому продолжаем закусывать. Да. Вроде стиль. Можно сказать, полный, абсолютно. Где утки? Все утки летают. Ни хрена себе шуточки. 2 часа назад стрельнул. Придется крутануться. Ни хрена себе шуточки. Полкилометра, я уже надежду потерял. Полный штиль, мать его за. Ну давай. Что ты там? Над водой туман. Поднимается. Бобры не лесорубы, а сверхсупер лесорубы. Такое дерево повалили. Но бобер, блин. Сволочь, все его пожалел. Мать его за ногу.